службе в армии теперь надо готовиться получать воинскую учетную специальность в школе ДОСАВ получать образование соответствующее желательно высшее соответствовать требованиям команд, которые нам присылает штаб Западного военного округа, то есть соответствие здоровья роста веса знания русского языка даже в некоторых воинских командах учитывалось. С учетом ужесточившихся требований, по итогам весенней призывной кампании из 320 призывников лишь 270 пополнили части Западного военного округа, поясняют в комиссариате. Так, 30 человек направлены в Псковскую 76-ю воздушно-десантную дивизию. Также традиционно новгородцы будут служить в ВМФ, сухопутных и воздушно-космических войсках. В виде исключения особо подготовленные ребята поехали в Краснодар, в учебку, где готовят специалистов секретной связи. Кроме того, шесть молодых людей с высшим образованием выбрали двухгодичную службу по контракту, а не по призыву. Естественно, денежное довольствие военнослужащего по контракту существенно отличается. Военнослужащий по призыву получает 2000 рублей, по контракту ну, от 17, в зависимости от должности, в зависимости от рода войск и так далее. Вот. Условия проживания, естественно, разные. По призыву проживают в казарме в общей, контрактники проживают в общежитиях. Ну и, будем так говорить, уровень подготовки, боевой подготовки немного другой. Порядка 370 человек за весеннюю призывную кампанию направлено на дополнительное медицинское свидетельствование. Среди наиболее частых заболеваний у молодежи – сколиоз, плоскостопия, психические расстройства, заболевания внутренних органов. Не дошли же до военкомата, по официальным данным, 300 призывников. Сейчас их разыскивают с помощью полиции. А вот уголовных дел, возбужденных против уклонистов, не прибавилось. Напомним, де юре уклонистом считается призывник, расписавшийся в повестке, но не явившийся на отправку.